Доброе утро! Наконец-то на Урал пришла зима. Сегодняшнее воскресное утро я решила начать с лыж. Еще позавчера мы катались здесь на снегоходе. Было много поваленных деревьев. Мы их попилили для того, чтобы было комфортно и удобно кататься не только мне, но и всем остальным людям, которые любят этот вид спорта. Он доступен абсолютно для любого возраста. Ну, а у нас курс дальше в лес.